Хейли. Хейли. I'm sorry. Извини. Мы зря сюда пришли. Спасибо. Я рада это слышать, Дэвид. Не извиняйся. Мы ни в чем не провинились. Может, Дэвид и не провинился, а ты всю жизнь портишь всем настроение, Тейлор. Когда у Хейли были первые месячные, ты убедила ее, что она умирает. Ты сказала чокнутому дяде Фрэнку, что я влюбилась в него. А потом занималась сексом в машине матери и сказала, что это была я. Но все-таки это был твой бывший парень. А теперь ты спишь с Дэвидом. Почему ты злишься, что я подбираю остатки за Квин? Ты же подбирала мои. Я хочу, чтобы ты признала, что ты не права. Нет, скажи, что ты счастлива за меня. Тейлор, меня тошнит от тебя. Ты всю жизнь ведешь себя как стерва. Хейли! Тейлор! Дай нам благословение. Никогда! Отстань от нее, стерва! Чувак, беру свои слова обратно, у тебя клевая семья. Ставлю 5 баксов на маму. О, да. Тебе повезло, если бы Нейтан вас не разнял, можно было бы уже не слать тебе рождественскую открытку. Ты хочешь сказать, я бы не получила открытку от Джейми в костюме эльфа? И зачем она мне? Ты могла бы все, хватит! Замолчите. Замолчите, пожалуйста. Ты получила, что хотела? Ты удовлетворена? Еженочно. Обещай, что не обидишь Дэвида. Так, как ты? Да. Он многое перенес. И ему не нужно твое притворство, чтобы вернуться ко мне. Кто притворяется, он мне правда нравится? Хорошо. Хорошо? Хорошо, хорошо. Нет, нет, нехорошо, нехорошо. Что на вас нашло? Я счастлива, Квин счастлива. Чего тебе надо, Хейли? Чтоб ты признала, что ты стерва. Справедливо. Хорошо, я стерва. Хорошо. Что происходит? Не знаю, но они больше не дерутся. Так что... Хорошо, да? Если бы эта троица нашла общий язык... Никогда. Не терпится лечь в постель и забыть этот ужасный-ужасный день. Почему? Это был хороший день. И что в нем хорошего? Хоть там и царило безумие, но мы были ни при чем. Ни одна истеричка не преследовала меня или мою семью. Не было проблем с контрактами, не было Дэна. Он бы все дни были такими. Да, наверное, ты прав. Хороший день. Ну что? А в твоей семье все чокнутые. Как скажешь. Какое время показывает шоу Дэна? Отлично. Ой.